Прежде чем перейти к основной теме, начнем эфир с 3 инсайдов, которые нам стали известны. Итак, начнем. Первый инсайд. Американцы не просто надавили на Баку, потребовав отказаться от претензий на смену Конституции Армении, но и привели мнение специалистов, которые тщательно изучили основной закон Армении и не нашли там никаких угроз территориальной целостности Азербайджана. Второй инсайд. США и ЕС угрозами заставили Алиева принять участие в саммите в Лондоне. Угрозы – это принятие санкций против Баку в случае отказа подписать мирный договор с Арменией. Третий инсайд. Осенью ждем визита Макрона в Армению и руководителей других влиятельных дружественных государств. А теперь поговорим по основной теме. Министерство обороны Азербайджана выпустило релиз с неприкрытыми угрозами. Как мы и предполагали, Азербайджан против мирного договора и делает все возможное, чтобы конфликт оставался теплым. Весьма вероятно, что Алиев рискнет пойти на новую авантюру после КОП-29 и выборов президента США. Перейдем к заявлению, сделанному Министерством обороны Азербайджана. Военные учения, проведенные Соединенными Штатами Америки в Армении, оснащение Франции и Армении смертоносным оружием и оказание Европейским Союзом военной помощи Армении под прикрытием Европейского фонда мира на предварительном этапе в размере 10 миллионов евро вдохновляют оккупационную Армению совершать подобные провокации и свидетельствуют о подготовке к очередной войне против Азербайджана. Министерство обороны еще раз предупреждает Армению и ее покровителей о том, что им следует воздержаться от намерения создать новый очаг войны на Южном Кавказе. Если подобные провокационные действия против нашей страны не будут прекращены, то будут приняты надлежащие ответные меры в целях самообороны с использованием всех средств, имеющихся в арсенале вооруженных сил Азербайджанской Республики. Заявляем, что вся ответственность за обострение ситуации в регионе ляжет на военно-политическое руководство Армении и ее покровителей. А теперь наш ответ Абшеронскому мини-султанату. Не повторяйтесь, Мария Захарова это уже говорила, и врала, и угрожала сразу за вас обоих. Аппарат премьер-министра Армении неоднократно предлагал вам создать совместный армяно-азербайджанский механизм по расследованию случаев нарушения режима прекращения огня или информации о них. Но в ответ тишина, потому что такой механизм помешает делать лживые заявления. Армения реформирует армию, проводит учения или закупает вооружение исключительно в целях самообороны, поскольку со стороны оккупационного бакинского режима, который продолжает милитаризироваться, не перестают звучать угрозы, доказательством чему является и это заявление Минобороны Азербайджана, последовавшее за встречей Александра Грушко и Самира Шарифова, как мы и писали. Также пресс-секретарь Министерства иностранных дел Армении прокомментировала заявление Министерства обороны Азербайджана. Очередное заявление Министерства обороны Азербайджана о провокационных действиях армии Республики Армения на армяно-азербайджанской государственной границе непонятно. Предложения, сделанные по дипломатическим каналам и публично аппаратом премьер-министра Республики Армения о создании совместного механизма по расследованию пограничных инцидентов или информации о них, продолжают оставаться без ответа со стороны Азербайджана. Задействование такого механизма позволило бы прояснить любую ситуацию и предотвратить распространение информации, не соответствующей действительности. В то же время неприемлемы попытки втянуть Республику Армения в эскалационную риторику. Правительство Республики Армения продолжает оставаться верным мирной повестке дня и не отступит от этой стратегии. Что касается реформирования вооруженных сил Республики Армения, приобретения вооружения и техники, мы неоднократно отмечали, что наличие боеспособной армии является суверенным правом любой страны, и Республика Армения не имеет никакой другой цели в области обороны и безопасности, кроме защиты своей международно признанной территории. В процессе реформирования армии Республика Армения действует исключительно в рамках международного права. Также напоминаем, что Республика Армения по дипломатическим каналам и публично предложила Азербайджану
создать взаимный механизм контроля над вооружениями и заключить соответствующий договор, который Азербайджан также оставил без ответа. Несмотря на это, данное предложение также остается в силе. В прошлом видео мы говорили о коридоре, к которому Казахстан предложил присоединиться Армении для полной работы. Давайте продолжим эту тему и подробнее рассмотрим, какие маршруты и возможности предоставят эти дороги Армении. Также начались тестовые грузоперевозки. Южная ветвь коридора Восток-Запад предоставляет беспрецедентные возможности сообщения. Примером этого является недавняя 20-дневная автомобильная транспортная операция из Китая в Армению. Товары были перевезены автомобильным транспортом по системе ТИР из Шанхая в столицу Армении Ереван всего за 20 дней. Грузовик выехал из Китая через пограничный переход Хоргос между Китаем и Казахстаном, а затем проследовал транзитом через Казахстан, Узбекистан, Туркменистан и Иран. После успешного завершения этой перевозки второй грузовик проследовал по тому же маршруту в Ереван, на этот раз отправившись с китайско-казахстанского пограничного перехода Алашаньков. В связи с недавними геополитическими событиями средняя и южная ветви коридора Восток-Запад стали важнейшими торговыми маршрутами, соединяющими Китай и Центральную Азию с Кавказом и Европой, в то время как средний коридор является мультимодальным маршрутом, который пересекает Каспийское море. Южный коридор проходит через Иран и Туркменистан. Он не требует перевалки, что делает его более эффективным и позволяет осуществлять автомобильные перевозки от двери до двери. По скриптум. В конце добавлю небольшую ремарку или напоминание. Одна из интересных книг, которая находится под запретом в Азербайджане, это произведение генерал-лейтенанта Артамонова «Северный Азербайджан», изданное в 1890 году в Тифлисе. Артамонов неоднократно совершал поездки с разведывательными целями по приграничным областям Персии и Афганистана. Почему Северный Азербайджан? Ответ прост, других и не было. Азербайджан был северной провинцией Ирана и находился южнее реки Аракс, отсюда и название «Северный». Термин «азербайджанцы» всегда использовался для обозначения всего населения иранской провинции Азербайджан, подобно тому, как швейцарцы или россияне. Кстати, тюрко-татарское население не составляло большинства в этой провинции. Население главных городов в основном составляли персы. Подписывайтесь на наш канал и пишите ваше мнение в комментариях.